Тайваси програма наголос Вітчизняні та закордонні змі продовжують обговорення так званих мінських домовленостей» та хід їх виконання. Поки що більшість коментарів виглядає таким чином: обов'язки сторін, що представники чотирьох країн затвердили у столиці Білорусі. Після багатогодинних нічних перемовин навряд чи вартують паперу, на якому вони були надруковані. Хоча дехто наполягає, давайте не будемо поспішати і трохи почекаємо, оскільки згідно з досвідом можна стверджувати, життєздатність нових мінських домовленостей стане зрозумілою протягом двох тижнів. Серед прихильників такої точки зору і гість сьогоднішнього випуску програми. В нашій студії керівник центру третій сектор Андрій Золотарю вітаю вас. Добрый день. Давайте начнем с самих домовленностей до ЗМИ. Потихоньку, потихоньку потрапляют урывки информации стосовно Тих перемовин, які е, насправді відбувалися між лідерами країн. Що вам відомо з цього приводу, і що е, дійсно там відбувалося, скажімо так, у тій закритій кімнаті, де знаходились лідери, Ну, собственно говоря, якщо е, говорити е, самим популярнішим дискурсом, стало хто таки виграв, победив так. в результаті Мінських договоренностей. Е, ряд експертів склонялися к тому, що е, виграш на стороні Росії, яка ну, Путін сумнів. По сути, сумел прорвать дипломатическую, назревавшую международную изоляцию и ряд таких знаковых вещей, как незапланированное фотографирование, совместный ужин, то, что эксперты со стороны Аланда и Меркель остались с Сурковым дорабатывать детали соглашения, ну, как бы показывал, что э, общение было абсолютно нормальным, отнюдь не холодным. Э, ну, совсем не напоминало то, как Путина встречали в Брисбене эксперты говорили о том, что все-таки э, Украине нужен был, э, нужна была пауза, нужен мир и э, лучше э, худой мир, чем э, добрая война. И с ними тоже можно согласиться. Ну, я придерживаюсь такой точки зрения, что э, больше всего в наибольшем выигрыше оказался белорусский президент Александр Мудршенко. Ну, человек, которого надо год назад поделять. еще называли да. последним диктатором Европы, э, оказался всем нужен, оказался в центре внимания и, э, по сути, э, заработал на, как на первом издании минских соглашений так и на втором очень серьезные международные бонусы, то есть он как бы теперь в игре и э, говорить о изоляции режима Лукашенко теперь уже не приходится. Но если все-таки э, быть объективным, э, дело в том, действо, что да, да, да. Э, вопрос сегодня в том, что э, большинство людей видят одну клеточку перед собой на шахматной доске, а э, в большой политике, ну э, надо знать весь массив информации, э, все факторы, тогда видны и mm -hmm. другие клеточки, тогда можно действительно говорить о том, насколько, скажем так, минские соглашения отвечают какой-то более долговременной стратегии, нежели там, вопрос там, двух недель, двух месяцев или там, угу. полугода. Поэтому, если так пройтись по тексту соглашений, там легко найти 3-4 пункта, которые абсолютно, скажем так, в русле того, чего добивалась Россия. Пара пунктов есть которые соответствуют позициям украинской стране то есть если так подбивать но по сути как и любой этот документ является политическим компромиссом и как любой компромисс он всегда находит критиков как с одной так и с другой стороны поэтому если давать оценку то в отличие от первых минских соглашений все-таки тут присутствует второй документ комплекс мер. С конкретными датами? Да, с конкретными датами. Потому что э, уязвимым, слабым звеном э, первых Минских соглашений оказалось э, практически полное отсутствие механизма э, выполнения договоренностей, э, непрописанность, то есть не, неконкретизированность этих вещей. И второй момент, э, скажем так, э, неопределенный статус лиц подписавших. Ну, э, посол, вот эти э, атаманы, э, экс-президент Кучма, ну, согласитесь, это не тот уровень, который так. может дать здесь, здесь все-таки э, уровень Меркель, Аланда, э, Путина это на, на порядок э, выше, но они подписали декларацию. Вот это большинство экспертов упустили вот этот момент, э, то что э, декларация и Комплекс мер это два, скажем так, разные по своему весу документы. И опять же Комплекс Мир подписывают вот те же самые лица, которые подписали Минские соглашения. Поэтому у меня а сразу же я имел в виду кучму. Я, я, да, я, да. я имею на декларативность этого документа. Да. И опять же, все-таки, если бы под комплексом мер были так. более весомые подписи официальных лиц, все-таки было больше надежд на то, что эти договоренности будут выполняться. А так, по сути, на следующий уже день российская сторона говорит: мы только являемся гарантами, но ничего не обязаны выполнять. Точка. Вот этот момент, э, с, ну, скажем так, сразу же поставил под сомнение жизнеспособность этих соглашений. Согласно с этим документом, что вы можете сказать, э, что до подальшей доли кордона между Российской Федерацией и э, буревными территориями, то есть Луганской и Донецкой областями? Ну, э, что с ним, что с этим кордоном будет? 500-километровый участок границы, который сегодня не контролирует так. Украина, э, по идее, по этим соглашениям, после проведения местных выборов, Должен перейти под контроль Украины. Как это, опять же, вот, э, как это все будет реализовано? Э, у меня вызывают очень большие сомнения. И пока вызывают очень большие сомнения сама возможность проведения выборов на этих территориях. Поскольку э, это ну, не, не просто зона военных действий, это территория гуманитарной катастрофы. Так. Там, где сегодня идут ну, там, боевые да, действия. Так, так. Там... Поэтому... Э, ну, Лю людям надо выборов. Да. Э, люди заняты вопросами выживания, а не вопросами, кто их должен... И поэтому, ну, собственно, вот этот тот момент декларативности и ставит под сомнение то, что этот пункт будет реализован. На вашу думку, экономическая блокада Донбасса, когда она может послабиться? Я думаю, что... И есть, что... Есть, есть такой додаток у этих договоренностей, что касается пенсий, выплат, гуманитарных грузов и т.д.? Я думаю, если бы минские договоренности вот, первая неделя дала обнадеживающие результаты, то 2-3 месяца, и я думаю, что все-таки перешли к какой-то практической реализации. Украине нужен уголь, Донецкая, и Луганской областям нужны социальные выплаты нужны поставки товаров, электроэнергии. Я думаю, это бы в течение двух-трех месяцев какое-то бы взаимодействие наладилось и оформилось. То, что сейчас происходит, оно наоборот, оно ставит под сомнение и подвешивает сам вопрос. Ну последнее вчерашнее решение кабмина по электроэнергии, ну собственно говоря, показывает о том, что эти позиции Являються проблематичними в плані виповнення, і кроме того, не будем збрасуватися то що і внутрі української власті є як партія міра, так і партія війни. Так, так, так. От це зараз, якраз ми прийдемо до е, наступної частини, е, що стосується так званих непримиренних, так політологи все частіше згадують про них, і вони наполягають, що е, такі люди. Які не підпорядковуються нікому, є як з однієї, так і з іншої сторони, що робити з ними Ну, в, в тексті є пункт, о незаконних Тому що, Якщо підходити з юридичної точки під це зрения, попадають як і формування там, так званих ополченців, типу, Кальміуса, так, так і з української сторони, же добровольчий український корпус. Правого сектора батальона УН які е, на, на сьогоднішній момент не влились ни в ліліскні вооружоної сили ні в МВД та ставить е, посамнення їх правовий статус. Чому на вашу думку президент у своєму зверненні не згадав про е, ці батальйони? Ці е, формування, тому що президент прекрасно розуміє... Е, коли е, він звер... коли е, він звертався е, до збройних сил, е, к слову, е, ну собственно говоря, это е, страх. Это страх президента ну, Петра Алексеевича, очевидно, ну, картины 1 декабря. А Ну-ка, давай-ка. Угу. То есть он боится, что вот, как бы со стороны вот этих неконтролируемых вооруженных формирований снова не прозвучала вот эта песенка футбольных фанатов. Так, так, так. И когда он ехал в Минск, вот почему многие, собственно говоря, обвиняли Порошенко в сдаче национальных интересов в Минске. Однако, если исходить из категории реальной политики, у него не было пространства для маневра. Преддефолтная ситуация, необходимость в западных кредитах, потеря Субъектности страной, зависимость, от, я имею в виду, от западных партнеров, разделение партии власти на партию мира, партию войны, плюс конфликт с олигархами делали Петра Алексеевича заложником ситуации. Плюс наявность да. приватных армий в країні, Да, Он не мог не сделать даже шагу назад, да. чтобы не спровоцировать острейший внутриполитический кризис, когда у него за спиной могли попросту появиться несколько хороших. Хороших и хорошо вооруженных парней. Поэтому э, политика искусства реального и э, добиться большего, чем было в Минске, априори э, Порошенко не мог. Э, не, не та слабая позиция, э, не та ситуация. Э, и, э, ну, собственно говоря, он э, исходил из э, реальной ситуации, подписывая эти соглашения. Поэтому тут его э, обвинить э, в чем-то трудно. Э, и э, вот этот риск, э, э, скажем, э, многие говорят, в СУЕ поминают, майдан Майдана-3 не будет. Будет нечто другое, но оно может оказаться куда более жестоким и кровавым, нежели события годичной давности. И э, э, вот риск э, того, что э, вертикальный конфликт в украинском обществе э, закончится э, силовым противостоянием, Порошенко прекрасно отдает себе отчет. И э, поэтому он не вспоминал и будет стараться не вспоминать. И кроме того, в виде таких косвенных признаков вот этой конфронтации, которая э, ну, замалчивается попросту сегодня, так. мы увидим там кампанию, продолжающуюся кампанию, как раз по дискредитации вот так называемых добровольцев. Що каже досвід? Э, як взагалі в світі э, поводилися з такими э, структурами? Ну, собственно говоря, э, в аналогичных ситуації. Понимаете, вот год назад, когда произошел Майдан, э, многие, что дальше? Правый сектор оформится в партию, что... Так, так, и мы видели две фигуры. Ярош и Сашко Билый. Так. Ярош предпочел институализироваться, одел галстук, пошел на выборы, а Сашко Билый решил э, атаманствовать. Так. Бросил вызов кислородие... системе, так. и его столкновение с системой закончилось для него трагично. Я подозреваю, что там не только был вызов власти, там стояли вполне реальные экономические интересы, контроль за нелегальной добычей янтаря в Ровенской области. Это очень экономически выгодная, но и криминальная тема, которая всегда, собственно, крышевалась правоохранительными органами. Ну, это такая версия. Но, но она более злобного... чем реально. Это реальные Вы... да, неконтролируемые государством деньги. Ну, собственно говоря, вот государство, государственная машина, как правило, даже такая слабая, как украинская, она всегда в ресурсном состоянии раздавить тех, кто бросает ей вызов. И э, выбор тут очень прост: либо рассыпается государство, либо те, кто оспаривает монополию государства на насилие, рано или поздно э, уничтожают. Так было, кстати, в период гражданской войны. Вот судьба вот этих всех выдвинувшихся на волне э, конфликта э, таких народных вожаков, которые стали э, лидерами тогдашних вооруженных формирований, воевавших как по ту, так и так, по так, другую так, сторону так, фронта, да. почти все закончили трагично кто не, кто не встиг загинуть и не, не стать героем гражданской войны. Ну, да, а ну, кто... начиная, да, памятник Щорсу, который так. был сделан с нашего первого президента Леонида Макаровича. Наглядный пример. Пуля в затылок. Зрозуміло, как то кажуть, поживемо, побачимо. А зараз кілька слів щодо нашого уряду Які вже мало хто пригадує, що він е, позиціонувався спочатку як уряд камікадзе, але він продовжує працювати. Так ну, якщо б у японців були такі камікадзе, то японія до сих пор би воювала з літіками. Нещодавно видали ви дуже коротко зазначили своє ставлення до реформування України точніше, ставлення. Сучасного уряду до процесів реформування України. Я цитую. проблема в тому, що під реформами Арсеній Петрович розуміє відмову держави від соціальних зобов'язань і тотальне підвищення цін. Люди зрозуміло бажають іншого. Вот тут навіть вопрос в другому. Во-первых, реформи з протягнутою рукою не проводять. Це аксіома. Реформи не проводять в условиях, коли обнаружился дефіцит довіри к власті. Если э, год назад... Э, был... скажете и... есть доверия его налоги? Ну, вона... Остаток, это дело в том, что кредит доверия к, вла... к украинскому политику как э, в тогдашней властной, так и оппозиционной части, был исчерпан еще на стадии, э, на мирной стадии Майдана. Затем был всплеск ожиданий. Так. И с осени, это подтвердит любой социолог, э, собственно говоря, э, рейтинг по, э, понемногу и как у президента, так и у премьера покатился под угол. Проблем Другу. Проблема в том, что реформы требуют доверия, консолидации общества. То есть мы готовы затянуть ПСА. Но когда мы видим, что то же самое делает и власть. А как? когда власть по-прежнему хлебает большой ложкой и рекомендует людям хлебать маленькой, доверие теряется. А доверие, это вот э, в чем ошибка многих наших молодых людей, которые являются прекрасными экономистами, э, правильно рассуждают, э, жонглируют цифрами, э, э, экономическими выкладками. Они э, э, игнорируют простую э, психологическую категорию, как доверие. Вот э, как в армии. Если доверяют командиру, люди за него готовы и так. жизнь положить. Если командиру не доверяют, э, то, э, собственно, говоря, хай э, э, хай да, хоть пять, да, такое но подразделение я... никогда так. целей и задач, э, поставленных высшестоящему начальству, не достигнет. Доверие – это э, правило игры. Правила игры – это предсказуемость, а предсказуемость – это э, ресурсы, которые подтягиваются под нее. Я, да, я зумов, имею в виду инвестиции. И... А тем часом В соцмережах по да. поширюється, розповсюджується такий жарт який да. зараз найпопулярніший, так да судячи за показниками бюджету, Янукович нікуди не втікав. Да. Він uh, в Україні більш того, він продовжує красти. Це ну, я ну, ще не закінчив. А, а там, де куди йдуть ресурси, там є а, рост і розвиття. И э, вот, надеюсь, понятна вот эта логическая цепочка. Да. Э, ну, собственно, все очень просто. И, э, собственно, о чем мы спорим. Э, поэтому, прежде всего, если мы говорим о э, реформировании страны, надо восстанавливать доверие к власти. И, э, собственно, тут ничего выдумывать не надо. Если э, мы э, мобилизуем людей. Ну, я думаю, что э, э, вопрос бы, допустим, с тем же дебальцевским выступом решился бы гораздо быстрее. Если бы там в, в, в составе вооруж, вооруженных сил Украины на, на дебальцевском присутствовал батальон-мажор, где были бы дети Турчинова, ну, э, президента. Ну, ценка, Наверное. ну, э, все, все, но когда люди видят, том, что по-прежнему Киев, ну, э, наша элита э, по-прежнему пьет, гуляет, э, когда э, людей, э, ну, собственно, тяжелейший день Дебальцевского сражения, когда все стояло на грани и могло закончиться очень трагично, ну, наша политическая тусовка презентовала книгу о Майдане. Позвольте. Очень отвратительное и гнусное зрелище. Просто Что может власть сделать не сегодня, мало сделать еще вчера. Ну, собственно говоря, первое, все-таки это решить вопрос войны и мира. По моему мнению, если власть действительно, она, она не понимает одного. При, у нас осталось, сменились лица во власти, система осталась прежней. В России примерно та же система. Да. Это коррумпированная система базарного капитализма. Но при равенстве этого фактора существует неравенство в ресурсах. И э, при неравенстве в ресурсах мы эту войну не выиграем. Поэтому, прежде всего, если мы хотим, э, даже если просто ставить вопрос о э, военной победе, без изменения системы ее достичь невозможно, Вопро решить вопрос войны и мира, по крайней мере, поставить, надежно поставить войну на паузу и заняться модернизацией страны реальным реформированием, но не так, как это понимает Арсений Петрович. Потому что э, даже доктринально, как он себя позиционирует, как либерал? Да, согласитесь, так. не, не либерал. Но что делает этот либерал? Вместо того, чтобы сказать людям честно, что да, э, у государства ресурсов нет. Мы не можем обеспечить, гарантировать одно, второе, третье, четвертое, пятое. Но мы открываем вам возможности. С этого дня, как в Австралии, в один момент отменили 20 тысяч нормативных актов. Мы Даем, э, мы не можем дать вам хлеб, но мы вам даем удочку. Мы открываем вам абсолютно, то есть тотальная дерегуляция и сокращение действительно э, э, реальное сокращение не людей, а функций госаппарата, сведение их э, к минимуму. Знаете, я э, слухаю вас. Э, Остальные питание, да, э, пригадую выступление Владимира Ульянова, когда он сказал, да, страшно далеки они были от народа. Mm -hmm. Если напоминается mm -hmm. его слова, так а, рик тому казалось, что влада, она очень близко до народу. Она с народом, она понимает. Это была что... иллюзия. Это была иллюзия? Да. Зараз вся иллюзия поширилась поглибилась. до да. наскільки далеко сегодня влада находится в вид паполитичного В чем было проблема трагічна ситуации мне приходилось общаться с высокопоставленными правоохранителями ну еще времен януковича вот тогда уже когда э, события на майдане набирали оборот я обнаружил потрясающее непонимание ситуации они готовы были говорить о чем угодно о заговоре мировой закулисы о деньгах Газдепа. но как, они не хотели видеть того что в обществе присутствует вертикальный конфликт. Конфликт между верхами и низами украинского общества. И э, э, непонимание того, что конфликт вертикальный, привело к кровавой развязке. Потому что если это... И, э, да. час, час майже вычерпан. И ситуация за остальные часы погиршилась, насколько да, я понимаю. Я, э, я, э, я понимаю то, что Минские соглашения находятся под очень большим вопросом. Соответственно, под э, вопросом оказывается, э, э, что дальше будет, война или мир. Э, для Украины жизненно необходим мир. Для того, не, собственно, не решив внутрішніх проблем, ми ніколи не вирішимо проблем воєнних І тому номер один сьогодні мир. Зрозуміло, дякую, що прийшли до нас сьогодні. Глядачам нагадаю, в нашій студії сьогодні був керівник центру третій сектор Андрій Золотарєв. Це була програма Наголос. Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами недарма. На все добре, хай вам щастить.